Хочу проповедовать сегодня на тему «Закон обратной стороны медали». Закон обратной стороны медали. И почему я думаю, что я об этом должен проповедовать сегодня? Потому что я хочу верить, мне хочется верить, что все, что сегодня готовят и варят, и шьют против меня, что Бог бросает нам вызов увидеть обратную сторону медали, увидеть обратную сторону. И чтобы мы своей верою перевернули это в обратную сторону, все их замыслы. Чтобы все замыслы стали прямо противоположные, как они говорят. Кто там, у кого-то там есть Библия из вас, да? Микрофон? Возьмите, пожалуйста, будете считать. Евреям, 11 глава, 24-26 стихи. Верою Моисей пришед, а потом будем считать Бытие 45, 7 по 9 стихи. Верою Моисей пришед в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой. И лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христова пошел большим для себя богатством, нежели египетское сокровище. Ибо он зрел на воздаяние. Теперь считайте Бытие 45, 7 по 9 стихи. Бог послал меня перед вами, чтобы оставить вас на земле и сохранить вашу жизнь великим избавлением. Итак, не вы послали меня сюда, но Бог, который и поставил меня отцом фараону и господином во всем доме его, и владыкою во всей земле египетской. Так. Идите скорее к отцу моему и скажите ему: так говорит сын твой Иосиф, Бог поставил меня господином над всем Египтом, приди ко мне немедли. Потом Псалом 103, 17 по 23 стихи. Вот, я проповедую сегодня на тему «Закон обратной стороны медали» или «Закон параллели» или «Параллела» или «Параллели» или «Закон объективности» называется. В чем заключается суть этого закона? Во-первых, этот закон говорит о том, что все видимое нами это всего лишь одна сторона, это факт. То, что мы видим, это факт. Но всего одна сторона медали. Одна сторона факта. Что все очевидное и все видимое, которое мы видим, это факт, но относительно чего-то, относительный факт. Все, что происходит, это факт, но это относительный факт. Потому что у каждого факта есть обратная сторона. А также вся истина, которую мы говорим, что это истина. Пастор стоит перед вами. Истина, истина. Но у этой истины есть обратная сторона. Кто-то может говорить, что пастор стоит передо мной. Нет, передо мной стоит мой муж. Передо мной стоит, допустим, мой дед, мой папа или что-то. Обратная сторона медали. Все, что происходит видимое, не ошибайтесь, думая, что все, что вы видите, оно и есть финал, окончательный факт. Это то, о чем и на что бьет сейчас наши средства массовой информации. Даже если, допустим, сколько преступников ловят в Украине каждый день? Почему тем более человека, кого даже мне говорят, что эти же люди, которые выдвигают против меня дела, сами понимают, что sont невиновны, что он вообще тут ни при чем. Но надо выполнить указ, надо выполнить заказ. Но для народа они знают менталитет людей, что по закону, даже если бы Sunday был виноват, не имеют права провозглашать об этом на всю страну, тем более срок тюрьмы.
no, uništodzi dostoinstva človeka, оскорбить человека, оплевывать, no, унизить, no, просто сделать обвинять. Уже судили, даже без суда, без процесса, без ничего. Чтобы люди уже поняли, чтобы люди уже его считали преступником. И таким образом у народа вызвать агрессию против этого движения, против этой церкви, против сказать, вы все преступники. Так и все говорят. Это все рассчитано. Это все рассчитано на определенные результаты. На то, что народ не вникает в дело. Народ не умеет считать через срок. Народ через срок не умеет считать. Народ просто воспринимает действительность, как оно есть. Народ только воспринимает видимое действительность. Народ просто говорят, раз говорят, значит, наверное, так оно и есть. Показывая уже по телевизору. Тем более, когда это делает власть. Тем более, когда это делает МВД, министерство, когда это делает министры. Такой народ просто так и думает. Но они же не могут взять с воздуха. А если они говорят, они же, наверное, на что-то основывают. Наверное, они, наверное, исследовали. Так люди говорят. То есть люди, которые на них рассчитаны на такие информации, люди, которые глубоко не разбираются в деле. Но умные люди, которыми мы должны с вами стать, умные люди, наоборот, знают, что за каждый факт, за каждую истину, якобы, за каждую действительность есть обратная сторона. Ни у кого нету копейки или жетон, или что-то такое. Есть, да? Это украинский? Да. Вот, здесь у нас Украина, извините, 50 копеек. Не, украинский мне нужен. Куда? 50 копеек. Вот здесь копеек. Вот с одной стороны этого медаля написано 50 копеек и написано 50 копеек. Со цветами вокруг, да? Венком вокруг. Но кто из вас знает, что это всего лишь одна сторона? На другой стороне 50 копеек совсем другое изображение, совсем другая фотография, совсем другое изображение там. Но если кто-то скажет, на 50 копеечный копеек, или как там, 50 копеек нарисовано слово 50 и все. А на обратной стороне, что там? То это будет правильный ответ, и правильный вопрос. Да, но с другой стороны есть герб. То есть так же в жизни должно быть. Когда вы слышите информацию по телевизору, надо научиться думать, задавать вопросы. А кому это нужно? Кому это выгодно? С какой стати это делается? Неужели, что доказано, как, что, кем заказано, почему? Но из-за того, что наш народ не умеет вот так мыслить, все рассчитано вот так на слепую такую доверчивость людей. И что вы думаете? Однажды я ходил прямо в центре города, возле Верховной Рады. Я, пастор Сандей, хожу, и простая женщина, украинская бабушка, 60 лет, может быть, или 55, проходит мимо меня и узнает меня и говорит: о, это что, Сандей? Я еще думаю, я привык, что в церкви люди хотят помощь какие-то. Я думаю, да, вам чем-то помочь? Как она развернула, говорит: это он, взяла свою сумку, овощную или фруктовую, и начала мне, и бак по мне по груди, а потом кулаками. Это ты гипнотизирует наших людей. Приехали сюда, приехали. И начала меня бить, набрасывала. Почему такие агрессии и такие реакции даже у простой женщины, у простых даже людей, пожилая женщина, потому что люди сидят дома, им сеют эту информацию постоянно, что есть какой-то Сандей,
показывал, что это преступно. Он украинский деньги, из-за него у нас экономический кризис, из-за него, все рушатся банки и так далее, из-за него это все происходит. И люди верят, что это, наверное, страшный Sunday этот. Это Sunday, наверное, такой страшный, что бабушка уже на меня бросается. И представьте себе, если бы со мной никого не было, это же толпа бы тоже набросали, что действительно какой-то страшный человек. И разделяли бы меня прямо там. Потому что информация что делает. Люди, которые не способны и не умеют смотреть другую сторону медали. Или, допустим, на Крещатике я ходил, меня снимали телевизионщики. Я им сказал, наверное, не надо на Крещатике. Они говорят, не, вы ходите, мы будем снимать. Они снимали вот так. Бас какие-то 6 молодых людей оттолкнули их за роги и на меня. Одни с этой стороны, другие с другой стороны. Почему? Потому что им говорят, что вашу страну насаждают иностранцы. Иностранцы приехали сюда, из-за них у нас, они живут хорошо, мы плохо живем, они из-за них какие-то. И они верят это все. Этому всему. И меня видели и начали вот так. А если бы людей не было вокруг меня, что бы сделали? Только Бог знает. То есть вот на это рассчитано. Преступник украл 70 миллионов. Представьте себе, как вам в условиях кризиса, как он мог. Еще он говорит, что он пастор, проповедник. Представьте себе, что рождается у людей. Но раз мы есть люди, которые претендуют на здравомыслие и на зрелости, и на то, что мы верующие, и мы хотим быть грамотными людьми. Закон обратной стороны медали говорит о том, что за все что-то стоит. Слушайте меня, да? За все что-то стоит. И они сами понимают этот закон. Почему меня атакуют? Они верят. Причем, заветно, кровно верят в то, что за Sunday кто-то стоит. Вы слышали об этом когда-нибудь? Такие разговоры, что за ним кто-то стоит, за эту церковь кто-то стоит. Не слышали? Но не только постоянно об этом и говорят. Что за Sunday, потому что они понимают, что Sunday это всего лишь одна сторона медали. Что есть за Sunday действительно кто-то стоит. И я не отрицаю это. Раньше они когда-то думали, это, наверное, Черновецкий стоит. А потом, теперь говорят, что это Sunday стоит за Черновецкий. Теперь они говорят, не, Черновецкий это то, кого он использует. Это просто фишка. А вот за Sunday стоит какие-то силы. То американцы, то СРУ, то за ним. Это страшные люди. Это такой люди, это такой человек, гипнотизируй кого хочешь. Он толпу такой кодирует, за ним стоит такой. Причем не только люди верят в это люди, думающие в это верят. В это верят аналитики, власти, структуры. И это беспокоит государственные структуры. И это беспокоит политики, люди, которые правят страной. Вы что, не заметили, что за эти 2 недели обо мне говорят, то в Горсовете Киева, то в Верховной Совете Украины, то Генеральной прокуратуре, то в МВД, Российскому каналу, везде это массированное, эту страшную силу надо остановить. Поэтому мы и должны, мы это знаем, кто стоит за пастора Sunday. Но я не могу это им доказать. Я прихожу на телевидение, делаю интервью, говорю, что при чем тут я? Не во мне дело, это Бог. Не какой Бог? У нас же есть епископа, у нас есть, владыка, у нас есть, Филарет, у нас есть. Почему не через них Бог это делает? Почему именно через? Кто-то за вас стоит. Но они же тоже, они же святые, у нас же старейшины, святые. Почему они делают? Если Бог, они же тоже Бог. Вы что, вы хотите знать, что вы больше Бога знаете, чем они или что ли? Ты же не скажешь, что... Ты скажешь, не, я не говорю так, вот, видите, а почему еще не через них это самое? То есть,
Они думают, что действительно, и раз там не происходит это, значит, за ним кто-то стоит. И это и есть источник всего этого, потому что они, что, какое у них сейчас убеждение? Что Сандей и это посольство Божье, это такая сила, что они могут достичь какую цель поставить сами себе. Раз взяли Киев, они сделают все, что они себе задумают. И это и есть самое страшное для них. Это и есть самый главный страх для них. Теперь, что я скажу в этом плане? Мы знаем, что за Сандей сам вообще это никто сам по себе. За нами стоит Бог. И время сейчас пришло призывать этого Бога так, чтобы Он так проговорил. Чтобы Он так явил себя. Чтобы было действительно раз и навсегда в Украине понятно, кто стоит за этой церковью и кто стоит за Сандей. И завтрашнего дня мы все отказываемся от еды, от удовольствия какие-то, и начинаем встречаться, собираться с утра, вечером, ночью. Будем бомбить небо, чтобы Бог проявил свою силу. Аминь. То есть закон обратной стороны медали. Что это происходит? Что я говорю? С одной стороны, в этой ситуации, как этот закон может работать для нас? В нашу сторону, в нашу пользу. С одной стороны, давление сумасшедшее, да? Сначала меня не трогали, я ни при чем, якобы. А потом программа запущена, то есть механизм. И теперь уже сначала они как свидетеля приглашали, а потом как подозреваемого. Теперь уже вообще как обвиняемого. Он за все виноват. То есть система, оно хуже становится. Хуже. Оно прогрессирует. Дьявол гуляет, потому что его не останавливают. И как это может быть обратной стороны медали? Обратной стороны медали может работать плюс, когда мы видим эту угрозу и стоим против этой угрозы, и то, что должна была идти на задавление нам, на разрушение нам, теперь, благодаря тому, что мы сдвинулись с другой стороны, оно идет на чудо, на прорыв. Помните, допустим, когда дьявол, Деяния апостолов, 12 глава, дьявол сначала, Ирод сначала арестовал Иакова, одного пастора там в Иерусалимской церкви. Его убили, потому что церковь думает, нет, пройдет, его выпустят, нет, не будет, он же не виновный, его не будет, нет, Бог этого не допустит, Бог же знает, что он не виновен, как сейчас в мире. А потом они его убили, обезглавили. И после того, как его обезглавили, Бог там молчал. Пока его арестовали, Бог молчал. Обезглавили, Бог все равно продолжает молчать. Почему Бог молчит? Потому что Бог ждет, чтобы эта ситуация не дошло до этого, чтобы сам народ начал вопиять Богу. И когда уже убили их пастора, тогда Ироду уже понравилось, дьяволу понравилось, и что дьявол пошел делать? Он пошел взять другого следующего лидера, Петра. И когда уже Петру уже взяли и посадили в тюрьму, тогда до церкви дошло только тогда. Тогда церковь начала усиленно, написано, молиться. Они начали собираться по домам каждый день. Каждый день только об этом молиться. Это называется усиленно уже молиться. Они уже поняли серьезность. Что сейчас пастор, теперь нас потом начнут взять нас по домам. Ты туда ходил, ты следующий. И они это поняли. И они начали так усиленно молиться, что Бог вынужден превратить это в обратную сторону. Обратную сторону медали. То есть горе с одной стороны, но благодаря усиленной молитве, это горе пошел спад. Пошла спад. И стала позитив.
какой позитив стал. Они увидели такое явление Божьей силы, которое до того времени не было проявлено. Ангелы были посланы в тюрьму, земля, здание тюрьмы потряслось так, и ангелы сами выводили людей на площадь, то есть они пришли, то есть такое чудо, а потом пробуждение такое началось, что город все начали каяться. Я так и чувствую, друзья, что если мы сейчас возьмем это как лишний вызов, то, что сейчас происходит, и начнем пробивать и промаливать это так серьезно, это может вырваться в то пробуждение, которое мы ждали. Это может закончиться, закончиться тем, выбухом, взрывом силы Божьей. То есть это Бог может так вмешаться, что ни до кого не будет до шутки не будет. То есть, Бог может так ответить на эту молитву, что уже не нас только Бог спасет. Он всю Украину потом спасет. Но для того, чтобы была обратной стороны медали, кому-то надо его перевернуть. Какая-то сила должна перевернуть. Если вы возьмете, допустим, медаль, копейку, да, или копейк, или что-то такое, вы положили на пол, надо, чтобы оно само себе не перевернет. Должно быть какое-то усилие, должно быть какое-то содействие, должна быть сила. То есть, само собой, решение не придет на эту проблему. Видите, как мы молились, как мы могли, потихонечку, и дьявол прогрессировал. Хуже оно стало. Но если мы сейчас начнем больше усилий приложить к этому, нужно усилие какое-то, чтобы это перевернуть, эту ситуацию в обратную сторону. Вы поняли, да, сейчас? Закон обратной стороны медали говорит о том, что несмотря на все, что дьявол делает, Бог может его превратить в добро. Поэтому я считал это место Писания в Евреям. Там был Моисей. Если говорить за факт, как то, что произошло, Моисей все сделал самое глупое решение его жизни. Он оставил и покинул место его судьбы. Он оставил, как это сказать, дом, палац, дворец, где его воспитывали, где он рос, где ему пророчили великое будущее, где он должен быть, может быть, даже стать следующим фараоном. Он оттуда встал, ушел и стал иммигрантом, или стал бомжом, можно сказать, на улице, то есть скатающим. Он стал скатающим человеком. Скитающим. Он стал стекающим. Он стал странником. Он стал скитающим. И, да, я просто слово это. Он стал скитающим по земле. И стал болтать туда-сюда. И мы думаем, что это все плохо. С этого ничего хорошего не может быть. Якобы. Но это с одной стороны медаль. Но через историю, через годы, мы с вами уже увидели вторую сторону медали. Чем это закончилось? Это закончилось тем, вторая сторона медали, он это видел вторую сторону, верою. Поэтому он сознательно верою пошел против системы. Верою пошел на страдание, на лишение себя удобств. Потому что он верою увидел другую сторону, что однажды Бог его оправдает. Слушайте, ко мне поступили разные предложения. И время от времени органы и власти имеющие всегда ко мне подходят с предложениями. Но ко мне поступило предложение определенное время, может быть, неделю назад или 2 недели назад, и я опять отказался. Потому что я не такой, я не могу идти на продаже своей совести. Я не могу.
У меня было бы проблем. Все бы уже решено. Но я лучше буду через боль. Я не могу предать себя. Я не могу предать церковь, которую Бог создал. Я не могу предать вас, которые верят во мне, что наш пастор, что он никогда не сделает. Я не могу делать против того, что я вас учу. Я не могу, чтобы тебя спасать, но пойти на компромисс. И я говорю, сделайте ваши хуже. Сделайте самое хуже, что вы можете делать. Самое хуже, что вам пригодится, сделайте. Убьете меня, я пойду на небо. Посадите меня в тюрьму, будет там пробуждение. Что вы хотите делать? Но я-то знаю, что пробуждение это будет, но тут они тогда до конца разгонят просто. Но уже не будет у них никакой проблем, чтобы разгонять все это. Тогда опасности не будет. Поэтому мы должны воспиять, поэтому должны восставать так, чтобы они поняли, что тут дело уже не только в Sunday. Тут дело в народе, который уже познал свободу, который уже познал истину. Но я бы не хотел, чтобы мы начали только физически. Но если мы не одержим победу сначала в духе, физические действия они ничего не дадут. Поэтому сейчас давайте сначала будем бомбить небо, оттуда сначала одержим победу, а потом будем делать физические действия. Понятно или не понятно? Поэтому что обратной стороны медали для Моисея, он потом стал, благодаря тому, что он пошел на эту жертву, потом стал Моисей, который никто уже не забудет, который мы все сейчас вспоминаем. Он потом стал освободителем своего народа. Он потом стал выводить вообще целого народа, благодаря тому, что он свой интерес пожертвовал. Он не жаба не давила его, что моя хата с краю. Что я же хорошо пристроился. В палаце, в царском дворце. Хорошо пристроился. Это иногда у нас, к сожалению, в Украине наблюдаются такие позиции. Когда люди говорят, церковь хожу, но люди говорят, я не буду светить, или как-то, возле пастора пока надо подальше, или пока надо вообще не ходить в церковь пока, надо пока подождать, пока это все, посмотрим, чем это закончится. Вот это у нас пока это, люди уже такие, люди уже не вспоминают, что этот пастор вложил жизнь за него. Если бы не эта церковь, этот пастор, он бы вообще не получил спасение, он бы вообще не понял это самое, но вот эта менталитет, моя хата с краю иногда, они делают, большого вреда. Допустим, один человек звонит своей жене и говорит, слушай, ты ходи в церковь, но начни сидеть сзади, чтобы никто тебя не видел. И ходи в церковь, но пешком, без твоей машины. То есть, чтобы люди не видели, надо такси взять, чтобы никто... Видите, какой трусость, какой-то дух. Я не знаю, как это понять, как это, да. То есть, люди... Это такой страх, который уже не поймешь. То есть, короче, и мы не должны быть такими с вами. Мы не должны быть зайцами. Вот это как пастор Наташа что-то сказала, что когда, корабле какой-то, что-то она там говорит за корабль. Что когда шторм в корабле, крысы первыми убегают с этого корабля. Да? То есть мы не должны быть теми крысами, которые убегают с корабля. Мы должны быть люди, которые верны, которые стоят за правду, которые, наоборот, готовы жизнь свою отдать за правду. В конце концов, давайте подумаем с вами, что мне это еще надо? Что мне вообще-то это что надо? Если так поговорим. Но мне надо это ради принципа. Не ради принципа, но ради Бога. То есть Иисус, за которым я иду, он жизнь служит за меня. Это будет предательство его интересу. Если я теперь буду трусить, мне предлагаю сейчас решить этот вопрос. И другие вопросы. Но как я тогда буду жить после этого? Как я буду перед Богом стоять? Ведь все не заканчивается здесь на земле. Мы же пристанем перед Ним однажды. И каждый даст отсчет за свои деяния.
Что я тогда скажу, что меня побудил? Потому что я не хочу, чтобы мои дети слышали, что и папа посадили за что-то, или чтобы разрушили церковь. Я говорю, если ты не способен защитить, мы будем молиться, мы будем взывать, как они это делали в Библии. Если ты не защитишь, я не пойду в компромисс. Помните, как Деяния, как Даниил написано, что если он хочет, если это по воле Божьей, он спасет нас, да? Это 3 детей иудеи, да? Но если ему не надо, чтобы он спасал, мы лучше там будем сгореть, чем идти на компромисс. Надо, чтобы побольше стали такие люди в нашей церкви. Надо, чтобы такие люди стали побольше, которые могут стоять за правду евангельскую. Вы помните, еще 50 лет, еще 20 лет тому назад, так и было в Украине. Сажали людей, верующих, протестантов, как мы с вами. Их сажали в тюрьму за веру. И фабриковали, какую статью хотите. Они фабриковали, что они приносили свои дети в жертву. Фабриковали такие, и люди, есть люди, которые верили, что баптисты и пятидесятники, это люди, которые приносят свои дети в жертву. Были такие обвинения, и за это сажали людей. И народ тоже верил в это. Говорили, что это баптисты и евангельские, что они штунды. А штунды, они имеют в виду, это люди, которые работают с фашистами и так далее. Но эти верующие были самыми лучшими гражданами. Но кто-то верил в это все. Вы кто-то когда-то слышал за штунды, что говорили за это? А то, что они приносили жертву своих детей, баптисты, вы слышали? Конечно, было. И то же самое сейчас. Теперь деньги украл. Теперь я сам виновный за кризис, получается. Другая история, которую мы читали, это история с Иосифом. Одна сторона медали, его продали, его предали, его уничтожили, его посадили в тюрьму. Это одна сторона медали. Но в конце концов, что он уже говорит? Слава Богу, что меня со мной так поступили. Потому что Бог был с ним. Это сторона медали. Через историю мы уже видели, что была другая сторона медали. Бог позволил этого, чтобы могло произойти еще большего движения. Я хочу с вами верить Богу, чтобы мы помолились, чтобы мы держались за Бога, чтобы Бог, кому-то же надо все равно жертвовать собой, кому-то надо себе поставить на алтарь. Что пастор становится жертвой. Пастор идет за всех нас, но мы будем молиться, чтобы за эту жертву огонь Божий зашел. И чтобы движение Божье началось. То есть кому-то все равно надо платить цену, кому-то надо все равно идти на передовой. Но, чтобы это не было просто так, не сходило с рук дьявола, чтобы была другая сторона медали, чтобы оно стало во славу Божию. Что я думаю в этой ситуации? Чем это закончится? Если мы будем молиться хорошо, что я вижу лично? Я вижу, что они меня просто сделали национального героя. Помните, так оно и закончится. Единственный минус, который у меня есть, то, что у меня нет гражданства Украины. Если бы я был гражданином, помните, Тимошенко стала национальным героем только после того, как они сделали глупость, что ее посадили незаконно. Бродский тоже сделали национального героя, потому что его тоже посадили незаконно. И еще кого-то, Ющенко, потому что на него гнали, тогда он стал национальный герой. Колесников сейчас вообще на весь свет, в Верховном Совете сидит, благодаря тому, что на него судили неправильно. Если мы тоже будем вот так стоять, хотя в моем случае более сложно, потому что я же не украинец, вообще я не могу стать, они все стали политиками. Но я думаю, что через это кому-то Бог откроет двери. Я думаю, если мы это промолим так хорошо, Бог, потому что я вам скажу, что я думаю. Я молюсь. Я уже даже перестал молиться. Я говорю, пускай народ молится, если хочет. Потому что я уже столько молился. Я понял, что Бог может. Бог допускает это все, чтобы оно дошло до какой-то степени. Может быть, чтобы нас понять.
на ногу, чтобы народ восстал, молитвы в силе и таким образом. И когда это произойдет, тогда мы сможем родить это пробуждение.